мой самый главный страх в материнстве. И нет, это вовсе не про воспитание. Я когда была беременна, я жалилась мужу и говорила о том, что вот я рожу, я перестану за собой ухаживать, у меня не будет времени, я не буду ничего успевать. Потому что у меня в голове засела мысль, что я буду собирать каждый день пучок из своих волос и быстренько с коляской выбегать на улицу. Но я так благодарна своему сыночке-лапушке, который может себя развлечь, пока я принимаю душ или собираюсь на прогулку с ним. А еще я говорю спасибо своему твердому шампуню, запах вообще нереальный, благодаря которому мои волосы даже на третий день выглядят, будто их только помыла. Артикул на сына, конечно, оставить не могу, потому что он производился в единственном экземпляре. А вот на этого любимчика я под видео оставлю артикул. Если ты тоже мама в декрете или в ожидании своего чуда, напиши в комментариях, какой у тебя главный страх.